хватает, а ты, вот сейчас он выполняет требования это. Ты дурак, что ли, а? Ты что делаешь? Сука! Да ты еблан, блядь. Экономия, когда за звездочкой скрыты условия. Теле2. Никаких звездочек и скрытых условий. Бесплатные звонки на Теле2 Владимирской области. Потому он так везут, все песенки о нем поют. Скажите, как его зовут?
кобыла, блядь, разожрала рожу. Пошла нахуй, дура. Тише ты, ёб, блядь, задаешь, дура. Эх ты, сука, блядь! Ты мне на ногу Ты что, наехал, дура, урод. делаешь? Дура, по башке, сука, получишь, блядь! Я ребенка твоего не Ты трогаю, сойди с нихуя. дороги, ты что встала-то, Дебила я не ёбаная, пойму. блядь. Кобыла, По блядь. башке, сука, сейчас получишь, блядь! Еще раз до машины дотронешься, блядь! Уебище сраное, блядь! Дебила. Пожалуйста. Закрой.